Ладно. О, кстати, всем привет, вы на канале Макс Тест. Сегодня, да, опять. Ну, короче, не важно. Так. Так. Так, стоп. Ладно. Так, вот тут. Так, стоп. А мы же были в городе. А почему мы тут опять? Ладно. Так, ну ладно. Что? Ладно. Так, ладно. Так. Ду-ду-ду. Так. Что это? Нет, видите. Что мне делать? Ладно. А, ё-моё. Где ты там? А, ё-моё. Помогите. Помогите. Что фигня? Ладно. Так. Так. А, ё-моё, чуть не упал. Так. Делаешь. Так. Ничего. Так. Ладно. Так, ладно. А, ё-моё. Так. Быстро. Так. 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 Почему оно так быстро? Что это?
из-за самолет прилетел. Так. Что с ним? Так. А господи, почему так громко? Ну и ладно, всем пока, с вами был канал Макс Стас, да. Ну, тьфу, Макс Стас, Стас 2К. Или что-то я перепутал бы. Ну ладно, всем пока.